площадке подобрались очень разнообразные участники, разнопрофильные, но интересные. И очень дружелюбная атмосфера между участниками, что очень сильно радует. Задание «Культурный код России». Проявление культуры как бы своего края или страны именно в изделиях, поделках свои, то, что они делают. Это может быть та же самая вот игрушка, то, что делает у нас один из участников, конь на колесиках. Резьба идет кудрина, делают разделочные доски. Это уже характерная резьба русская для России. Делают ложки деревянные наши, делают чашу как поднос, тоже с орнаментом уже башкирским. То, что именно получается как бы привязка к нашей Башкирии. В этом проявлении как раз идет тема и исполнение в изделиях. Им дается на это 5,5-6 часов. Условия у всех одинаковые. Им дается доска, им предоставляются у кого, если нет, инструменты. В принципе, еще и оказываем помощь, в принципе, при выполнении работ каких-то определенных. Есть те ребята, которые профессиональные именно резчики по дереву. И есть ребята, которые более широкого профиля, которые занимаются резьбой, но это не является их основным направлением. Но все проявляют довольно-таки высокий профессиональный уровень. Я с детства был знаком с деревом, со столярным делом. У меня и родственники, и знакомые этим занимаются, у нас это популярно. Но перед этим я занимался еще ювелиркой. Но, как оказалось, у судьбы на меня другие планы. И вот я здесь. Занимаюсь резьбой по дереву. Мне нравится. Что именно? Да все. Снимать стружку, видеть свое готовое изделие, что оно получилось чистым, красивым. Если оно еще и практичное, это, конечно, вдвойне приятнее. Я решила сделать лошадку на колесиках. Наша тема подразумевает код России, а во многих народах очень много лошадей. Этот символ как бы объединяет их. Занимаюсь деревообработкой год. Ну и решил себя попробовать в этом. Я подготовил ложку с изображением реки Белой. Мне в детстве очень много всего нравилось. Бисер, вышивание я вязала. И однажды я попала в кружок резьбы по дереву, мне очень понравилось. Я занимаюсь больше 10 лет этим. Мне очень нравится дерево, его фактура и цвет. И когда его режешь, оно кажется таким мягким, как будто это пластилин. Также оно очень легкое. Металл очень тяжелый, мне не нравится. Вот дерево, ты берешь какую-то массивную вещь, а она весит совсем ничего. Это очень здорово. Я решила поучаствовать в этом конкурсе, потому что мне хотелось набраться нового опыта и, возможно, познакомиться с разными людьми. Это всегда очень интересно, как новые связи. Возможно, однажды мы поедем к ним. Мне захотелось показать, что я умею, чему я научилась в своем колледже. Мы переходим к номинации «Художественная обработка дерева». Лауреатом третьей степени стал Мор Илья Сергеевич. Башкирский государственный педагогический университет имени Мифтахиддина Акмулы. Дипломом лауреата второй степени награждается Атанасьян Сергей Суренович, Абрамцевский художественно-промышленный колледж имени Васнецова. И лауреатом первой степени стала Казакбаева Наина Анатольевна, колледж Башкирского государственного педагогического университета имени Мифтахиддина Акмулы.